Автомобильный холодильник Alpicool CX30. Размеры холодильника: высота 37 сантиметров, ширина 58 сантиметров, глубина 33 сантиметра. Имеет удобную раскладную ручку. Управление через Bluetooth. В комплекте с холодильником идет блок питания. Провод для питания холодильника через прикуриватель любого автомобиля. Холодильник работает от напряжения 12 и 24 вольта. Также в наличии много автомобильных холодильников разных марок, моделей, видов и назначения.